Анатолий Чередниченко, основатель и главный координатор автодозора. Дозорили по Майдану, дозорили по всему Киеву, сейчас уже разъехались по всей Украине. Вот выставляли дозоры в прямом смысле слова и в переносном, доставляли все, что нужно. Еду, продукты, раненых, бензин, дрова, ну все, что когда нужно было, когда были горячие то, времена, то делали постоянные посты по всему городу, охраняли правопорядок. В принципе, занимаемся этим сегодня. Ездят машины по городу в разных районах, и если есть вызов от людей, у нас есть горячая линия, милиция к нам обращается, и что-то проверить, СБУ, там разные государственные службы районные самообороны тоже есть какая-то заявка о том что где-то что-то происходит, мы а проверяем б если нужно убираем причину там если это или пьяные или какие-то преступники или что-то еще не заинтересованы в том чтобы мы были, потому как ну, большей частью государственных органов как раз люди не доверяют. А нам, самооборонам и другим гражданским движениям доверие в сотни, в тысячи раз больше, чем государственным. Получается, что государственные органы сейчас больше заинтересованы в вас, чем вы в них, да. в их помощи. А да. они вам чем-то помогают? Информацией бывает. Ну, скажем так, сложное взаимодействие. Есть, как и везде, собственно, есть нормальные люди, с ними можно взаимодействовать. Но большей частью, большей частью, они считают, что мы либо у них какие-то либо прислужники, либо вообще мы не нужны. Вот, и поэтому с ними сложно взаимодействовать. Приходится перезванивать начальству, вот, для того, чтобы они учили, как нужно работать. Ну, а начальство вроде как заинтересовано, да? Потому что... И часть часть. начальства заинтересована, да. Ну, большая часть людей из нас была в Автомайдане. Но после того, как произошли там Крепостной переулок, улица Щерса, когда побили Майдановца. И последней каплей была Черкассы, когда они поехали в Черкассы, о том, что не было никакой безопасности, был только популизм и какие-то политические и финансовые дивиденды. Большая часть людей не захотела это делать, а хотели делать ну, изменения системы, собственно, то, для чего мы пришли. Мы пошли в том направлении, в котором мы считали нужным, нужным и назвали наше движение Автодозор. Дальше было много, возили дрова, возили бензин, возили раненых, перевозили самооборону куда нужно. Когда закончились боевые действия, мы заметили о том, что нет милиции совершенно, ну, в частности ГАИ, но и ППСников тоже нет вообще на улицах. И на улицах творится беспредел. Ездят пьяные, ездят как хотят, там, задним ходом по встречной полосе с э, ну, превышением скорости. Мы приехали к ГАИ и предложили им о том, что мы им поможем. Ну, понятно, почему их не было. Они боялись, потому что в период Майдана э, они всячески мешали э, людям все, выполнять то, что они хотели, и их могли просто ну, минимум побить, максимум убить, и машины попалить. Поэтому они просто боялись выезжать. Собственно, по делу. Мы предложили о том, что мы будем ездить с ними, за ними своими машинами повесим на них свои флаги и люди будут знать о том что если э, они едут с автодозором да? значит здесь все контролируется здесь не будет взяток здесь не будет э, никаких препятствий там майдановцам и так далее и таким образом мы э, потихонечку понемножечку начали выводить милицию на улице ездить с ними постоянно а как долго это происходило это происходило около двух месяцев наверное Почему перестали это делать? Перестали делать, первое, начались выборы, подготовка к выборам, блокпосты начались, где-то в начале мая, наверное, мы переключились большей частью на блокпосты для того, чтобы в Киев меньше заезжали. Ну и, собственно, милиция уже более-менее нормально сама работала. Мы периодически возвращаемся, подъезжаем к ним, если видим, едем, видим какие-то непонятные ситуации, то подъезжаем, разбираемся с ними, выясняем, кто не прав, вот, или гаишник, или водитель, и помогаем тому, кто прав. То есть мы не на стороне какой-то, как говорят, что мы крышуем, а или гаи крышуют нас, или, как говорят, что наоборот, другие люди говорят о том, что мы гнобим ГАИ. Нет, мы на стороне закона. Вот на чьей стороне закон мы разбираемся, если виноват ГАИшник, будем всячески способствовать, чтобы наказали его. Если виноват водитель, будем всячески способствовать, чтобы наказали водителя. По закону какие у вас есть ресурсы человеческие, прежде всего? Сколько у вас человек в вашем общественном движении участвует? Начи... Сколько машин? Начиналось около 70-80 экипажа. Экипаж – это автомобиль. В нем может быть один человек водитель, в нем может быть два 3 человека. То есть сколько человек в машине, это там уже определяется необходимостью. Когда нужно было при патрулях, мы подключали и самооборону, сажали в свои машины. Вот. То есть я говорю экипажи. Начинали где-то с 80, в пик было до 200, около 200 машин в пик Майдана у нас ездило. Сейчас где-то около 50. Ну, они плавающие, то есть люди поехали, кто на восток поехал, кто на отдых поехал, кто там отдыхает. Много людей поболело после Майдана. Вот. То есть они плавающие, постоянно где-то 40-50 автомобилей, которые постоянно готовы прийти на помощь. Это люди, которые работающие. Кто вообще у вас в большей степени участвует в автодозоре? Говорит, средний класс в нашей стране достаточно сложно, да? Но все-таки это, наверное, средний класс, самодостаточные люди. Или предприниматели, или какие-то там это. Но это не, ну, не крупные бизнесмены. А... Ну, по крайней мере, у человека машина должна быть, да, чтобы... Да, у человека должна это быть машина, то да. Не бедный человек совсем. Ну, относительно у нас разные машины. Вот, то есть, в принципе, богатых людей у нас нет. Люди, люди среднего достатка. Но сейчас, опять же, бизнес у всех попадал. Вот поэтому сложно. На сегодняшний день здесь много людей, которые занимаются только автозазором, в частности, я, и практически ничем, никаким бизнесом, никакими работами не занимаются. Хотя в последнее время я начал уже поднимать разные свои инициативы, чтобы Понятно. А каким образом финансируется общественное движение? За счет участников, за счет пожертвований, как вы? Большей частью за счет участников. Иногда нам приходят какие-то пожертвования. Мы не просим против... Ну, сейчас вот есть у нас миротворцы Украины, они просят деньги, но это на армию, на существование э, там, военных. А именно на само существование автодозора у нас внутренние в основном это деньги или приходят э, там, от, от своих собственно, какие-то инвесторы, но их немного. В основном это собственные деньги. То есть вы заправляете сами машины? Либо просим тех людей, которые, ну допустим, э, вот сегодня поступила заявка, нужно ехать в Богослав, отвезти переселенцев. Я спрашиваю, есть ли возможность э, заправить у них машину. Они говорят, допустим, да, есть у них, есть какие-то свои фонды, да, или говорят нет-нет. Если нет-нет, то мы ищем свои возможности, звоним людям, которые, э, возможно, могут быть деньги, или водитель за свои деньги. Час, часто водитель едет за свой бензин э, на своей машине за свой бензин, за собственное время и, естественно, получает от этого э, финансово ничего, морально в благодарность от тех людей, которым помогают. А, ваша общественная инициатива, она оформлена в общественной организации или нет? Скажем так, это больной вопрос, почему объясню. Потому что, ну, первично мы оформились э, в самом начале как э, спецзагин это в марте было спецзагин громадского формирования при Киевской местной державной администрации. А громадское формирование за громадского порядка по державного кордона. Для чего? Это для того, чтобы иметь удостоверение, с которыми мы теоретически могли останавливать машины, могли помогать милиции, могли кого-то там проверить на улице, то есть официальные какие-то моменты. Потому что когда мы останавливались, то кто вы такие? Вот. Потом мы долго обсуждали о том, нужна, не нужна громадская организация. Большая часть людей говорила, что нужна, наверное, но мы так и не смогли прийти. Когда закончилось военное время, военное действие, люди расслабились и начали лезть какие-то обидки, какие-то там, способы там, влияния и так далее. И мы не смогли прийти к единому мнению. Кто в этой, какой устав будет в этой гражданской организации, кто будет директором и так далее. И часть людей отделилась, ушла, организовали за спинами других людей собственное ГО, называется сейчас автодозором вот, э, украли логотип, который сделан был одним из наших людей, которые с нами, э, ну, это очень больная такая. Но сейчас фактически есть два автодозора, да? Ну, э, я не могу сказать, что есть два автодозора, потому что э, большая часть людей, которые, которые остались, и я в том числе, как главный координатор, считаю так. Э, если вы считаете, вы пришли в какую-то организацию, и вам э, через какое-то время вы решили, что она работает как-то не так вы идете, организовываете свою, а не забираете какими-то обманными путями эту. Вот. Поэтому именно так, я считаю, нужно делать. Так, как мы сделали, собственно, с Автомайданом. Мы не дрались за имя э, ни, ни, секунды. Вот. Поэтому я считаю, что есть автодозор тот, который был, тот, который костяк людей, который остался, и он идет в том же направлении, в котором шел, э, совершенно не сворачиваясь с этого пути. Если кому-то нужно, организовывайте свои организации, называйте как хотите. Автоварта, автодрайв, э, ну, как я считаю, что автодозор был, есть и будет единицей. Военные действия, возможно, скоро закончатся. Мы все на это очень надеемся. Вы говорите, что вы поднимаете опять свой бизнес. Дальше автодозор, по вашему мнению, будет существовать? У него есть какие-то функции в мирное время? Да, я думаю, что в мирное время относительно да, нашу страну еще перестраивать, перестраивать и перестраивать там, в периоде. Вот, поэтому мы, кроме того, что возим на Восток, кроме того, что там помогаем автомобильно как-то, мы приезжаем на протестные акции. То есть мы в первую очередь хотим сломать систему. И, собственно, для, для этого с 1 декабря мы все на Майдане, для того, чтобы сломать систему. Я думаю, что еще не один год, вот, от 5 до 15, наверное, исходя из истории, надо, чтобы поломать вот, систему той коррупции, которая существует. И я уверен, что автодозор будет существовать. Может быть, мы не будем в нем жить ежедневно, как сегодня. Может быть, мы будем собираться два-три раза или один раз в неделю, но автодозор обязательно будет, и я думаю, достаточно длительно. И какая будет его функция? Контроля над ГАИ? Изменение системы контроля над органами власти. Это ГАИ, это МВД в общей, в общей стадии. Мы сейчас входим в наглядовую раду при Генеральной прокуратуре. Сейчас будем скоро в ГАИ входить. То есть изменение, наблюдение, корректировка и, и так далее. Да, изменения, я думаю, что с помощью влияния, наверное, только делать. С помощью совета сложно с нашей государством. То есть это у вас общественная вами выбранная функция, которую вы будете выполнять столько, сколько будет нужно это государство? Так точно. Не государство, а народ Украины. Народы Украины – это тоже часть государства? Я Просто есть органы власти, а есть народ. Да, народы Украины. Если народы Украины столько времени, сколько будет нужна наша помощь, мы будем существовать.